Я выступал с первого дня, за то, чтобы эти выборы состоялись, потому что для нас это путь, который позволит все-таки идти в направлении мирного диалога и направлении переговоров, чтобы мы смогли использовать все эти возможности. Легитимность власти – это одно из главнейших условий, при которых бы общество смогло четко выработать механизм решения всех проблем и преодоления этого кризиса. Поэтому надеюсь, что они состоятся. Надеюсь, что они будут как никогда честными и свободными. Надеюсь, что эти выборы дадут новую активность, потому что я уверен, что каждый человек в Украине понимает, насколько они важны для решения всех этих проблем. Что это выбор судьбы каждой украинской семьи. Какой будет Украина завтра? Безусловно, ситуация доведена до, до, крайности. Я понимаю, что сожжены многие мосты. Но есть последняя надежда, которая все-таки обяжет и Соединенные Штаты, и Россию найти компромисс, сесть за стол переговоров, определить конкретные шаги, которые дадут нам, нашей стране, нормально, нервно, спокойно развиваться. Сегодня успешная Украина выгодна всем. И Европе, и нашим соседям России. В конце прошлого года я единственный наверное, политик, украинский политик, который выступал в государственной Я призывал своих коллег к более конкретным шагам, которые могли бы как-то нормализовать ситуацию. Что наши отношения, это не только отношения цены на газ. Наши отношения, это процессы, которые связаны в гуманитарном, научно-техническом, социальном плане. У нас должны развиваться отношения таким образом, чтобы и Россия, и Украина только от этого выигрывают. Поэтому мы убежден, что перспектива развития страны – это не только ее внеблоковый статус, это способность на международной арене четко защищать собственные национальные интересы. Этот мать который качался, знаете, 20 лет, то на восток, то на запад, его надо просто остановить. Мы должны четко понять, что Украина – это суверенное независимое государство. Это наше с вами государство. И именно мы с вами будем определять, каким оно должно быть. В нашей программе определены все критерии социально-экономической общественной жизни. Каждый человек в этой программе найдет себя, найдет свои интересы. Это партия, в которой вы не увидите ни одного старого политика. Это партия, которая даст новую генерацию людей активных, целеустремленных, ответственных, патриотично настроенных. Это партия, которая объединит всю страну. Потому что я, поверьте, не слышал свой адрес претензий ни на востоке, ни на западе. Я свободно говорю украинскую мову, когда я пребываю на Батьевщине, на Франкевщине. Я говорю русским языком, когда я пребываю в Донецке. Я понимаю, что сегодня проблема не в языках. Проблема в том, чтобы мы понимали друг друга. Чтобы страна не становилась, знаете, заложницей этого противоречия, которое используется специально для того, чтобы обеспечить поддержку на очередных выборах определенных политиков, которые не в состоянии дать обществу другое. Я рад, что сегодняшний съезд, он как раз и показывает активность наших людей, принимать активное участие в политической жизни. сегодня равнодушных, которые вы просто-напросто наблюдали за тем, что происходит в стране, нет. Сегодня мы все с вами как никогда едины. И вот такое, такое единство должно быть всей нашей территории прекрасной, миролюбивой страны. Я уверен, что так и будет. Огромное спасибо. Я готов ответить на все ваши вопросы. В одном только чай. Вы чувствуете, что уже компания заканчивается, постоянно моего голоса, на да? Пожалуйста, с правой стороны есть микрофон. Я буду передавать его. Так, ну там начинается съезд, может быть, мы попросили бы камеры журналистов все-таки против зал. А мы бы попарили среди на место. Нет возражений? Нет? А? Ну, полезно все-таки интерес большой, поэтому хорошо, давай, пожалуйста. День добрый. Волтана нова газета Керовара. Скажіть, по питання Криму. Як стоїть у вас в програмі? чи збираємось повертати Крим, чи як буде вирішуватися питання цих земель? Спасибо за вопрос. Ну, знаете, ряд кандидатов обещают, что вот их, если, ну, собственно, их поддержат на выборах, то они сразу же его Я считаю, что Украина, к сожалению, потеряла 2 миллиона своих сограждан. И потеряла абсолютно без единого выстрела. И это одна из самых главных проблем, которая сегодня держит и мир в таком состоянии. Я убежден, что э, если наша с вами жизнь будет эффективно меняться, если она будет становиться, что не найти европейской, если э, уровень жизни людей будет не расти, если права и свободы у нас в стране будут значительно лучше, чем в России, кремчане вернутся назад. Но можно было бы ограничиться таким ответом, но я как политик могу вам сказать, что в принципе... Если решение мы хотим достичь, но оно простым не может быть априори. Да, в 1954 году Россия передала Крым Украине на основании договора. Да, не была выдержана процедура, не был проведен референдум, но тогда была единая страна, на это никто не обращал внимания. Сегодня, я убежден, это был бы непростой компромисс. Но мы можем сделать одно. Мы понимаем, насколько нам необходимы средства для модернизации экономики, для преобразования страны. Нам нужны сотни миллиардов. Это не тот миллиард, который дает Евросоюз. Мы могли бы сегодня договориться с Россией и сделать Крым общей территорией без внутренних границ. Да, он и был общим. Но Россия возьмет на себя определенное время развития не только Крыма, но и нашей экономики, дам нам определенные средства, дам нам определенную компенсацию. Сегодня, чтобы выйти на нормальный уровень развития экономики в 8-9%, а меньше нам никак не надо, потому что э, это ничего не даст. Нам нужно действительно огромные инвестиции в инфраструктуру, в развитие основных отраслей промышленности, в укрепление банковской системы. И давайте так, Крым может быть как камнем раздора, так и может быть камнем для примирения и понимания того, что это общая перспектива. Россия не отдаст, Украина не простит. И что тогда делать дальше? Надо переубедить людей, надо сказать, что наши условия для жизни, для развития, для образования, для получения медицинских услуг гораздо лучше. И люди сделают свой выбор опять. Но это мирный процесс. Никого не слушайте и не верьте. Кто вам заявляет, что он завтра вернет Крым, этого не будет. Нам надо просто найти возможность мирным путем, защищая свои интересы, понимая, что на полуострове проживает более двух миллионов человек, понимая то, что это очень важный геополитический момент в отношениях и Украины, и России, и Запада, понимать, что, что Россия может на себя взять и ответственность перед Украиной. Но, опять же, надо ведь кому-то вести диалог. Вы видите, что сегодня Москва не говорит вообще никак с нашими представителями украинской власти. И поэтому сегодня, знаете, нам надо, надо, надо начинать эти процессы. Когда-то Винстон Черчилль сказал очень мудрую вещь, что политика ⁇ это очень серьезное дело, что доверие ⁇ просто политика. Мы должны все вместе с вами вырабатывать этот компромисс и понимать, что, знаете, куда мир лучше, чем хорошая война. Так. Я вам хочу сказать, что после первой нашей встречи в журналистском фонде, я когда вернулась в Тернополь, я начала за вас танцевать. За что я расскажу? Вы сказали, что вы были на <реклама> Донбассе, Ну і звучить таке, що Київ, що Київ повинен почути Донбас. А чи є хоч малесенький посил, що Донбас хоче почути Київ? І якщо чесно, в Тернополі стільки не говорять про Бандеру, як зараз говорять в Донецькій і в Луганську. Ну, звідки Спасибо. ці страшилки підігріваються? Дякую Сумцю. Я вам віддавно хочу сказати, що переважна кількість людей в Донбасі вони дійсно підтримують єдність українські. Ви розумієте, що зараз і пропаганда, і умови існування, те, що відбувається, воно тільки поширює ту ненависть протистояння, яке взагалі для українців на природі. Ми можемо зробити тільки одне. я, коли був в Криму, коли відбувалися ці події, в Севастополі в штабі воєнноморських сил України було захоплені штати. Тоді я попереджав, це було десь на початку березня. Якщо не будуть відповідні кроки зроблення вою владою, то ми отримуємо новий Крим на востокі. Це відбулося, на жаль. Але я переконаний, і у мене є всі можливості сьогодні не тільки спілкуватися з людьми, але і впливати на них з точки зору власного авторитету, вони добре знають. Вони вони сьогодні звертаються з тим же пропозиціями, щоб на, намного скоріше зробити все для того, щоб зняти це протистояння. Коли ми бачимо, що вже з'являються навіть біженці, які люди залишають Слоянськ, Краматорськ, Маріуполь, це взагалі жах. Ніхто не мог уявити на ще рік тому, що Україна може жити в таких знаєте, складних і регіонах. Тому я переконаний, що ця ненависть, е, ненависть, вона створюється штучно для того, щоб дійсно розірвати нашу країну. І допустити сьогодні можна. Це знаєте, буде взагалі е, зрада перед майбутніми поколіннями, якщо ми не збережемо як єдину державу. Добрий дня. Скажіть, будь ласка, я б хотіла таке запитання задати. Зараз в цьому конфлікті, який існує в Україні, замішані дві країни: як Україна, так і Росія, і кожен з їх народів закритий в власному якомусь інформаційному полі. Перед прес-конференцією було заявлено, що ви нещодавно повернулися з Москви. Скажіть, будь ласка, нам і нашим виборцям, які там настрої, як там налаштований народ і як там налаштовані політики стосовно України? Тому що коли Україна заявляє про свій неблоковий статус, це одне. Але ми знаємо, що є завжди зовнішні. Дякую вам. Я зустрічався вчора не тільки з політиками, але і з громадськими діячами, і був на ефірі Ека Москви і декілька російських телеканалів. Я можу сказати, що це ну, відчутно в Україні в Росії, тому що там багато живе українців. там багато тих людей, які мають якісь родинні зв'язки з українцями, які мешкають в Україні. І е, я не почув, знаєте, е, да, пропаганда існує, але переважна громадська думка налаштована виключно на те, що і Росія також робила певні кроки для вирішення цієї кризи. Я виступав е, і на Заході і в Вашингтоні казав, що да, додаткові санкції можливо вплинуть на певних керівників Росії, але це створить певну загрозу для таких, таких східних країн Європи і України в тому числі. Да і Росія може постраждати від цих санкцій. Прості люди. І коли, наприклад, я вам можу привести багато прикладів, певна частина експорту в Росії, це десь, як я не нарахую нафту та газ, складає 250 мільярдів доларів на рік. І і якщо ці експорт буде скорочений, то це вплине на роботу підприємств Росії. Якщо Росія втратить платіжну систему Visa і MasterCard, то багато людей, які отримують заробітну платню на кредитні картки, вони не зможуть ні відпустці побувати, ні до ні ні. Це створює багато проблем, виключно для простих росіян. І люди це відчувають. Я вам можу сказати, що і російська економіка вона буде втрачати, і без, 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 безперечна економіка і Заходу, і України якщо політики не досягнуть компромісу. Тому я відчуваю, що і в Росії збільшується кожного дня вплив на діючих керівництв для того, щоб дійсно знайдена була можливість для ведення переговорів і досягнення певного компромісу. Спасибо. Валерій Ілліч, ви можете сказати трошки про концепцію національної ідеї, яка, ну, на вашу думку, здатна об'єднати Схід з його відомо, тобто, громадянським да, і Захід. Ви знаєте, кожен з нас, коли Україна отримала незалежність, він вірив, що ця держава буде дійсно більш успішною, більш впливовою на міжнародній арені, дасть нам українцям багато можливостей. Я вважаю, що питання стосовно національної ідеї це питання, яке формувалося сторіччям, тому що багато поколінь мріяли отримати незалежність державу. І зараз ми її тримали. Треба створити єдині умови для того, щоб втягнути в цей будучий процес людей на засадах спільної, спільної ідеї, спільної ідеології. Корупція, бідність майже однаково лунаючи українською, що російською мовою. І ми розуміємо, що національна ідея якраз вона ґрунтується на тому, щоб Україна була європейською державою. Щоб ми пишалися своєю державою і мали всі можливості для того, щоб кожна українська сім'я розвивалася. Ми мусимо поєднати сучасність і наші історичні традиції, які були. І для цього на жаль нічого не робиться. І Навпаки, ми під час буваємо, хто ми є. Тому національна ідея це те, що дасть кожному, розважаючи, де він мешкає, на сході або на заході, розуміння, хто ми є, що для нас наша країна, яку ми хочемо її бачити. Але державі мусить бути державна ідеологія. Це є головний засіб того, що і духовність, і моральність суспільства вона буде постійно зростати. Без цього неможливо. Неможливо, коли, знаєте, сьогодні ми бачимо, що відбувається. І ця національна ідея, переконана, буде головним джерелом примирення нашого народу. Добрий день насправді, телеканал ВіПІР. Оскільки, будь ласка, в програмі нової України є пункт «Сильна економіка, успішна країна. А вже ми почали трошки розповідати, як підняти українську економіку, якщо, ж, якщо можна більш детальніше, які першочергові кроки необхідно зробити, а скільки коштів потрібно на реформи і за скільки можна вивести українську економіку Все таки, в цій ситуації, яка зараз. Дякую. Вопрос визначено такой В будь но Как только экономических наук, а как законодатель, который 15 лет был в парламенте и внес более 150 законопроектов по самым актуальным проблемам страны, вот мне это понятно, да, что э, Украина должна демонстрировать наиболее эффективный налоговый уровень и э, налоговую систему. Мы должны дотинизовать нашу экономику. Мы должны уйти от олигархической феодальной структуры, системы, которая практически уничтожила весь малый в бизнес-стране. Мы должны создать конкурентные условия для того, чтобы украинцы, которые естественно наделены возможностью трудиться, желанием трудиться, развиваться, использовали это. Но обратите внимание на наших соотечественников, где бы они ни проживали. В России, в Европе, в Канаде. Они успешные люди. Потому что украинцы такие по природе. Им надо просто создать условия и не мешать. Поэтому участие государства в этих процессах должно быть минимальным, только приголовительным. И э, вы понимаете, что не продали коррупцию, мы вообще вообще ни о чем не можем говорить. Поэтому вопросы коррупции на повестке дня будут основные. Страна не должна находиться в такой, знаете, порочной системе. Да. Проблема в том, что Украина за эти годы не прошла никаких фундаментальных реформ. Но ну, вот назовите мне, как журналист, хоть одну сферу, которую вы, вы считаете современной, эффективной и качественной. Например. От коммунальной, здравоохранения, образования. Ну что-нибудь мы сделали за эти годы? Я думаю, нет. Поэтому программа должна быть очень быстрой и активной в плане преобразования. На реформы нужны для страны не менее 50 миллиардов рублей. Это я вам как экономист говорю. Мы должны создать банковский сектор, эффективную финансовую систему, которая бы стимулировала производство. Вы знаете, что мы в России, что в Российские банки сократила Запад финансирование российских банков за эти 4 месяца 4 раза. Это значит, что ипотечная программа России остановилась. Это значит, что то, что давала Россия в плане развития аграрного сектора, а это где-то кредиты были в районе 4,5% годовых, сегодня же таких не будет. Россия закупает Семенной фонд на 75% своих потребностей на Западе в Европе. Если она лишена будет возможности покупать качественные семена, у нее не будет такой урожайности. Знаете, поэтому я говорю, это бесперспективно. В глобальном мире конфликты, ну, знаете, можно прям так, обменяться ядерными боеголовками, да, и все, это единственный путь. Но если мы хотим нормально жить, развиваться, то надо, значит, находить такую возможность для решения каких-то спорных, противоречивых вопросов, которые, по крайней мере, не будут перерастать в правопролитие, да, и военную интервенцию, информационную, да, подрывную, номер, которую мы видим, потому что каждый, каждую неделю 10-15 миллионов долларов поступает на восток Украины. С восточной стороны. Да, понимаете, кто-то финансирует это беспорядок. И мы знаем, кто. Поэтому я убежден, что план реформ, он должен только единственно быть быстрым в правильной последовательности, что для страны приоритетно, что и даст быстрый толчок для экономического развития сегодняшний хаос поверьте, Мы получили 3,2 миллиарда от Это уйдет только на служение внешнего долга. И чуть-чуть на расчеты с российским газом. Если Россия ведет с 1 июня предоплату на природный газ для наших предприятий, это значит, что через месяц у нас остановится весь промышленный восток. Это значит, что социальный протест, новая волна полностью похоронит государство. Это значит, что уже государство, такого как в мире знает все, под названием Украина, может уже не быть. Газета Рівне Експрес» Валентина Власова. Скажіть, <реш> будь ласка, сьогоднішній з'їзд можна розцінювати як, вже, така серйозна підготовка до парламентських виборів, я так розумію. <реш> um. <реш> і скажіть, будь ласка, чи входять усю, о, ваше об'єднання і представники з ну, партії, принаймні з партії регіонів. Принаймні, я бачила одного рівнянина, який був у нас заступником адміністрації партії, партії регіонів. Тепер він педжиков. Залі Україні, так я вам хочу від сказати, що дійсно ми збираємось не тільки брати участь в парламентських виборах, але і здобути там велику перемогу, сформувати вигляд. Вибор. Парламентські вибори, я на мій погляд, якщо ми зможемо вирішити питання подолання кризи і схвалити нам конституцію, ми очікуємо, що парламентські вибори у цей пройдуть. Восени на нових засадах. Ви знаєте, у нас багато було представників партії регіонів на різних рівнях. І, на жаль, тільки одиниці, які мали можливість дійсно виступати проти існуючої системи, не тільки критикувати, але й говорити про те, що відбувається насправді в державі. І ви знаєте, я свого часу і цього і. Вийшов, пішов із політики, тому що мене, знаєте, взагалі. Я не, не, не погодився з тим, що відбувалося в, в діях уряду президента, і те, що взагалі на це не було жодної реакції стосовно і партії регіонів, керівництва партії регіонів і так далі. Головний принцип. За якими будується партія, не буде жодних старих політиків, які себе скомпрометували. І це головне. Я переконаний, що на цьому етапі є певна підтримка людей, можливо, які були раніше в партію радіоліти, але кожного разу ми будемо відчувати необхідність не тільки створювати умови для того, щоб ці люди яким чином ми брали участь в цьому процесі, але насправді, що вони робили раніше? Яка у них позиція зараз? Якщо це кон'юнктурні речі, то з партією це знати, нам не по одній дороги з'являють. І, і так далі. Не, не можна скомпроментувати те, що сьогодні для нас всіх є можливість дійсно щось нове створити, не можна старими засобами створювати якісь нові. Речі, які стосуються не віки, там конкретних особистостей, а країни цілого. Тому нова Україна буде новою завжди. Валерій, Півчук, ваші газети верхові житове. Скажіть ваші відношення до вступу України в Європейський Союз і блокнатом? одна из проблем, при которой сегодня происходят события в Украине, как раз и, есть цель создать дестабилизацию, чтобы условия для вступления НАТО в НАТО на не было никогда. Вы знаете, я убежден, что сегодня наш неблоковый статус в стране не только мир, но и большие преимущества. Армия в Украине должна быть современной, профессиональной. И я кардинально противником является военного призыва, да, который сейчас восстановлен. Безусловно, за эти бои украинскую армию просто целенаправленно разваливали, разворовывали. И вы же видите, в каком состоянии оказалось как по тем событиям в Крыму, на Востоке, какой уровень подготовки, какой боевой дух у наших подразделений в воинских частях. Вопросов безопасности НАТО для нас не решит. Даже Будапештский меморандум, для нас не был тем условием безопасности, который давало возможность Украине сохранить свои, свои границы, свою территорию, свой суверенитет. Поэтому здесь я убежден, что а, это проблема не только нашей страны, это проблема сегодня мирового сообщества. Нужны более эффективные механизмы сохранения архитектуры новой международной безопасности. Потому что а, такие институции, структуры, как ОБСЕ, как а, Генеральная Ассамблея Организации Объединенных Наций, наверное, должны четко реагировать на любые нарушения международного права. Европейский союз, я убежден, что это для нас цель не просто вступления, а достижения уровня развития стандартов Европейского союза. Вот знаете, для большинства людей в Украине, ведь Европейский союз принимается как высокий уровень потребления, как честный политики. Как справедливые суды, как чистые дороги. Вот Как наш народ воспринимает Европейский Союз? Мы вступим, и у нас будет все так. Мы должны строить Европу в Украине каждый день. Формировать тот уровень развития, который нам позволит действительно приближаться к Европейскому Союзу, а не просто об этом говорить. Посмотрите за 10 лет. А что конкретно сделано? Насколько Украина приблизилась к ЕС? Да, абсолютно понятно. И вот они должны прекратить нам просто давать пустые обещания. Какие-то ложные надежды. И, кстати, я об этом слышал и в Конгрессе США, и в Евросоюзе, что это уже политика вчерашнего дня. Многие европейцы это осуждают. Либо вы говорите и делаете, либо не давайте ложных обещаний, чтобы страна, опять же, не разрывалась на две части. Поэтому я убежден, что э, наша перспектива – это перспектива развития Украины и э, мы должны сделать все, чтобы Украина состоялась как государство. И мы понимаем, что для этого необходимо и как это сделать. И когда Украина будет соответствовать требованиям Европейского Союза, у нас вообще не останется проблем, вопросов отношений, будет ли Украина частью ЕС или нет. Я уверен, что такое решение будет принято положительно в нашу, в нашу пользу. Спасибо огромное. Я вас всех приглашаю приучить, принять участие в нашем мероприятии если есть желающие выступить, было бы вот рада, если есть желающие вступить в новый проект, это вообще замечательно, что мы уже домой ехали с партийным билетом, без желания активно участвовать в строительстве нового проекта. Вам огромное спасибо.